Мне слово сразу. Да. Не слышу вопроса, но скажу вам, полюбил я ваши края. Вот, у меня мама с Узбекистана, поэтому мне знакомы ваша еда. Как-то не было для меня этому удивлением вот, каким-то. Поэтому хочется сказать, что про фильм, да, про наш Welcome to Киргизстан. Надеюсь, что у вас много фильмов, да, показывают в вашем городе, но все, что я видел в трейлере, все, что мы снимали, надеюсь, мы покажем то, что еще не показывали. Это ваши красоты, ваши достопримечательности, вашу доброту, ваш прием. Очень. Да, Александр, а вы можете немножко о себе рассказать? Обо мне? Да. И, может быть, это... Что еще помимо вот этого фильма у вас есть? Не хочу ничего говорить помимо этого фильма, потому что это самое большое у меня сейчас мероприятие. Это, да, я хочу говорить только об этом фильме. Хочу, чтобы все посмотрели его. Хочу, чтобы все зарядились этим хорошим настроением, которое мы хотели показать и передать вам. Комедия, да, комедия, но такая все-таки честная комедия, все так жизненно должно получиться, надеюсь, да? Я еще не смотрел премьеру фильма, вот, но сегодня вместе с вами посмотрю. Конкретнее, пожалуйста, можно вопросики? Кого вы играете в этом фильме? Я играю американца. Вот, на самом деле очень... Так вы зять, да? Я так поняла, да? Да, не фильм взять. Да, персонаж американец, парень доброй души, которому понравилась девушка, в которой он и души не чает. Искренний парень, но папа моей супруги не верит этому, потому что он состоятельный человек и боится, что все-таки дочку его обманут. Вот. Очень добрый, легкий, искренний персонаж. В принципе, что я и играю вообще все время. У меня вопрос к вам, Александр. Это ваш первый визит в Кыргызстан? И самое первое, что бросилось в глаза, когда вот вы приземлились в Кыргызстан? Ваше первое впечатление? Самое первое, что мне это мне встречали с фамилией Головин. Саша. Да. Ну, первое, что... Я вам скажу, что я вот сейчас приехал второй раз. Первый раз мы приехали, все было пасмурно, шел снег. Я думаю, мы же все-таки в такой теплой стране, а как же здесь все так холодно? Сейчас я приехал и увидел зелень, увидел уже улыбающийся, всегда загоревший народ. Поэтому очень-очень-очень тепло, очень-очень приятно. Я поэтому приехал сюда не на один день. Я еще здесь останусь и хочу погулять и посмотреть. Хорошо погулять. Ну, я плохо не гуляю. И летом еще раз приедешь с друзьями, да? Да, с удовольствием. Да, я очень хочу приехать в Иссык-Куль. Вот очень понравились мне эти места. И обязательно вернусь сюда еще покататься на сноуборде в Каракол. Ну, это, у меня, наверное, вопрос это к директору картины. Значит, это, как зародился этот проект, бюджет фильма, вот, и почему вот такая тематика? Вообще это на протяжении 5 лет как бы разрабатывался, можно сказать, этот проект. Вот, сам продюсер Петр Мамайдуров может поподробнее рассказать вам, да? Каким словом? Мы готовились долго. То есть именно вот Welcome фильм мы 4 января этого года только начали писать сценарий. То есть мы очень быстро сняли. Наша цель это развитие туризма. Популяризация. Да, популяризация, рекламирование Кыргызстан, не только для иностранцев, то есть для наших тоже. Фильм понимают, то есть могут понять все, да? Можно спросить, вот
сказали, что популяризация туризма Кыргызстана, и, может быть, вы еще сотрудничали с департаментом туризма или с Министерством? Мы будем с ним сотрудничать. Будем, у нас еще туристическое агентство есть. Здесь пока мы решили... Своими силами? Да, здесь своими силами. То есть, первый проект решили, мы еще, это наш первый проект, мой, да, первый, поэтому решили показать, доказать, что мы умеем, а потом только уже будем сотрудничать. Если мы захотим. Евгений, у меня к вам вопрос. Это, вы сказали, что это ваш первый проект, и вопрос такого плана. С какими трудностями вы столкнулись? Было тяжело, конечно. Ну, я отвечу так, можно, извините, за Беку, потому что Бека, он принимает участие как продюсер, как актер, как администратор площадки. Он меня встречает. И я большое уважение хочу сказать Беке, потому что он, ну, везде, понимаете? Он и в кадре, он смотрит, чтобы кто-то не прошел. Он переживает, он и текст не говорит, он и туда. То есть большие силы он отдал этому фильму. Я вижу, как человек старается, какие он вот силы принял ради этого фильма, да, чтобы показать эту доброту. И текст весь говорил, не запинался, поэтому спасибо ему. Я бы тоже хотел добавить немного о трудностях фильма. Так как мы снимали это зимой, у нас погодные условия, они бывают так, что снег пойдет один день, а в один день снега нету. То есть вот такие у нас очень сжатые были сроки, и поэтому вот были трудности с погодой. Кстати, погода Кыргызстана нам ни капельки не помешала. У нас все произошло. У нас приезд был под пасмурной погодой, мы уехали куда-то снимать, у нас светило солнце, как нам нужно было. И именно вот по срокам, по дням погода нам улыбалась и давала нам эти погодные условия, мы правильные. И мы не тормозились. А мы эту погоду специально для тебя заказали. Я тоже старался. С собой принес тоже. Расскажите, откуда вы познакомились с Александром? Вообще, откуда возникла идея снять в нашем отечественной картине? Режиссер, наверное, скажет. Мы с Александром работали в моем предыдущем проекте, это российский проект, исторический фильм 14 века. Мы там и познакомились, я его позвал на проект. И он как человек на площадке мне понравился в первую очередь. Бывает как бы вот актер, безвезевший, который, не знаю, ну, который живет сегодняшним днем, да. И Алексей, и Саша у нас очень простой, ну, как человек, как актер, он профессионал. И когда Виктор предложил принять участие в этом проекте меня, я непосредственно предложил Саше в качестве актера из-за границы. И я, соответственно, же согласился, потому что имел опыт работы с режиссером, потому что для меня, конечно, это было чуть-чуть работать не в своей команде, а для меня это было необычно. Но я имел опыт работы с замечательным А документальность знаете, да? Поэтому я знал, что не будет проблем. Сюжет был опыт, то есть не будет какой-то самодеятельности. Вот, поэтому все через здрасте, привет, знакомство, да. Какие-нибудь киргизские слова вы используете? Базараджоп. Это Бека. Еще какие? Здравствуй, брат! Да, он говорит, в Москве я уже успел как кыргызы. Я очень хорошо, да, в Москве все время, когда езжу сейчас, ну, таксисты периодически, так, молчим, раз мне звонок, я там, о, привет, как Иссык-Куль там, раз, смотрю, засуетился, спрашиваю. Говорит, там что, ты что, в Бишкеке был? Я говорю, да, брат, там Иссык-Куль, Каракол, да, брат, расскажи. Короче, сразу идет общение в Москве, очень скучают по вашим местам и говорят, что, ну, конечно, они едут туда за заработком, в этот мегаполис, но все очень хотят домой. Вот, если кто-то там смотрит в Москве, я за вас говорю. Опять-таки, как раз фильм об этом, о любви к родине, да, она вот побуждает вот эти чувства, чтобы наш народ любил и уважал нашу страну в той степени, в которой она достойна. Да,
чтобы они все могли зарабатывать в Кыргызстане, никуда не уезжая. Да. А как же мой таксист, да, скажи? Так, задавайте вопросы. Так, Вечерка подошла, давайте. Задавайте. Кто автор сценария? Автор сценария Мирбек Джалилов и Ислам. Да, Ислам Асылбеков, он, к сожалению, не приехал сегодня, но изначально как бы идея принадлежит Бектимиру, основная линия сюжета. Мы как бы дорабатывали этот сюжет. Есть ли реальные прототипы из жизни или нет? Или просто ваша фантазия? Ну, Много, да, и жизнь. там у нас есть разные герои. Непосредственно вот Бектимир играет руководителя туристической фирмы, который встречает иностранного гостя. Там есть разные персонажи. Там есть секретарша, уборщица, таксист. То есть это как бы вот обычно наши граждане, которые пытаются в этой стране как бы жить, но у них у всех есть своя мечта, которые они в конце фильма достигают, как бы, своим путем. А где проводились натурные съемки? Натурные съемки мы снимали в Алашче, Джетогюс, Карахол, ну, то есть как бы такие вот зимние ландшафты, в основном горные. Вот. Ну, остальные сцены у нас в Бишкеке, то есть в Бишкеке, и специально строят декорации. У нас есть сцены, где мы должны были снять в Нью-Йорке, но мы туда не полетели, как бы здесь строят декорации, и здесь. Я узнаю, что современное кино, у них это такие жесткие рамки, значит, это съемочного графика. За сколько дней или месяцев сняли этот фильм? У нас были очень сжатые сроки, нужна была зимняя история. То есть, ну, когда я сюда приехал, то есть это было уже 5 января, мы только сели за сценарий. До конца месяца мы дорабатывали сценарий. Ну, там, знаете, да, не просто сценарий, там режиссерская версия, там КПП составляется, ну, муторная, долгая история. И мы приступили к съемкам только 10 февраля. А к концу февраля мы уже как бы закончили съемки. Молодцы. У меня вопрос такой еще, это как бы вы привлекали спонсоров или целиком это бюджетирование фильма, менеджмент, это целиком ваш, как бы группа? Ну, и почему женщин среди вас нету? Есть. У нас был бюджет. Саша, как дела? Базар Джон, спасибо, Саша. Здесь мне друг помог, и мы сами, да, остальные деньги я сам, свои деньги. Бюджет фильма у нас пока $126 тысяч. Это мы еще это минимально, то есть еще где-то на 150-200 тысяч сэкономили $. Друзья все помогали нам. Так, потом кто промоушен нам делал? И это product placement. Тоже скажите. Вот, Так, пожалуйста, один. У нас есть ребята, которые занимаются именно продвижением нашего фильма, да, вот, и получается полностью они отвечают за нашу продукцию. Это вот наши знакомые друзья, которые владеют этой информацией, которые занимаются уже давно. Ну, их поименно, наверное, назвать не будем, но они профессионалы своего дела и знают, как, что и с чем свариться в этом направлении. И мы решили так особо везде так не рекламировать, то есть у нас по городу ни одного баннера нету. Ну, через интернет, через Инстаграм, через Фейсбук. Это более, да, такие. Ну, у нас большого бюджета на рекламу не было, и как бы, ну, своими силами там друзья помогают. Ну, радует уже, все говорят. Да, сарафанное радио, да, работает, что оно это самое правильное. Кто посмотрит фильм, обязательно пойдет и расскажет другим, идти посмотреть. Ну, вот благодаря этому сарафанному радио вот, из России наши соотечественники, благодаря Саше, приезжают на наш фильм. Это, вот у меня еще вопрос, как бы, это, с Бектимиром, собираетесь ли вы это, выставлять свой фильм это, на фестивале какие-то и вообще как это, прокатную историю? Да, обязательно. Но пока мы не начали, то есть пока мы хотим сегодня закрыть показ, завтра здесь начать посмотреть, а потом уже мы планируем в России показать, в Казахстане и в других странах. На самом деле, вот аудитория фильма действительно как бы широкая. Мы
могут смотреть и дети, и пожилые люди, как бы и все поймут, и всем понятные шутки. И вот словесных шуток там очень мало, в основном как бы действие все объясняется, как вот старые советские времена снимали операции «Кавказская пленница», «Приключения Шурика», ну, в таком же жанре. И я думаю, что могут понимать те, кто не знает язык. Так что я думаю, что фильм получился, как бы, несмотря на то, что у нас были короткие сжатые сроки, зимний период, короткий съемочный день, в горных условиях, в холоде снимали. Но в любом случае получился универсальный такой позитивный фильм. Там нет ни одного негатива, ни таких плохих манер, сцены с курением, с распитием спиртных. То есть действительно такой универсальный и такой добрый фильм. А также этот фильм, он рассчитан для публики от 6 плюс и выше. У меня вопрос такой, есть ли женщины в вашем фильме, чуть ли не мужчины присутствуют? Их очень много, да. Да, очень много, да. А Сашина партнерша, о партнерстве можете сказать? Замечательная партнерша. Вот я играю на самом деле, да, американца и учу английский язык. Мне плоховато. Пришлось с партнершей разговаривать жестами. И на самом деле мы друг друга... Американка, да. Американка, да? Да. Да. Мы друг друга понимали, улыбались. Дубль, раз, так буквально в жестах попробуем, и там я все, окей. То есть контакт был, ну, да, спасибо большое, что выбрали мне такой красивый партнер. Ей тоже пришлось с Сашей разговаривать жестами, чтобы друг друга лучше понимать. На самом деле она студентка местного американского университета, зовут ее Кей Полсон. Ну, она молодец, для нее это тоже была дебютная роль. Да. Ну, для Александра мы отбирали специально, вот, ну, долгое время мы отбирали для Александра, чтобы хоть по каким-то, да, там, по профессиональным качествам вот она подходила. Вот и выбрали. Это, Саша, а можете сказать немножко о вашем образовании актерском? В моем актерском образовании? Да. Вы действительно хотите это? Ой, хотим, да. Очень сильно хотим. Ну, на самом деле, я, ну, интересно, да, это, знаете, ну, я с 9 лет работаю в кино. Вот, я поступал 4 раза в театральное училище, МХАТ, Щука, ГИТИС, никуда меня не взяли. Никуда не взяли. Ну, может быть, они хотели сказать, что, ну, типа, раз все знаешь, ну, иди отсюда. Ну, не получилось у меня в то время. Я, может быть, не держу зла на это. Мне очень хочется получить образование высшее, потому что есть какие-то вопросы внутри. Но сейчас есть хорошие курсы режиссерско-актерские, которым я очень даю большой респект. И я думаю, что придет время, я поступлю на актерский режиссерский, где мне будет интересно. И, может быть, узнать и режиссерскую сторону, и актерскую. Ну, я очень хочу получить все-таки высшее образование, и к этому я приду когда-нибудь. Вы это, как бы упомянули это о своих корнях из Узбекистана. Можете немножко об этом рассказать? Ох, мамочка, я готов говорить сутками. Ну, Узбекистан. Да, я был очень тогда давно маленький, туда ездил. Сейчас у меня живет там тетя, дядя. В Казахстан мы приезжали со спектаклями на фестивале. И помню, один раз мы приезжали в Кыргызстан, куда-то вот прям заехали, один спектакль отыграли и уехали. И я спросил у своих прокатчиков, а почему же мы не катаем-то? Ну вот пока вот у нас там нету каких-то, да, работодателей, вот заехали. Огромное спасибо вам, что я все-таки увидел это прекрасное место, через которое через кино мы показали мой вообще первый приезд в ваш Кыргызстан. В принципе, все так же добрые и весело. Уже наш. Еще, можно будет, извиняюсь, хотел спросить, просто интересно стало. Вот такой вопрос. Во время съемки фильма есть, ну, были какие-то
интересные, смешные моменты. Да нет, все скучно. Это нормально. Это же работа. Мы работаем. Смеяться, что ли, пришли? Все по Вот тексту. купите, вот купили. Есть. Ну, спробуем. Да. Ой, мне очень понравился Шаро. Это со злаками очень хорошо. Да. Еще Пьется. там. Да, Там да. еще, да. Мне очень прям нравится. Так, а вы забыли, кто еще деньги давал? Я за Таном очень много ездил. Да? Я правда, я очень мне понравился, я был это мой Спрашивали за Таном язык. Ну вот, видите, на что вы намекаете. Нет, просто действительно очень нравится. Все-таки пиво, да? Так, это объективно у меня к вам вопрос. Так, как бы это. Есть еще какие-то проекты? Встретимся мы еще с вами? Конечно, мы на этом не остановимся, у нас есть новые Саша, будет студии. это какое-то приключение? В ближайшие 2 дня, чтобы было. Да, вторая часть. Медиабекер может рассказать. Давайте. Да, у нас сейчас только приступаем к сценарию, то есть написание сценария. У нас как бы есть уже готовая история, как бы в качестве сценария. Вот. И дай бог мы в июне уже начнем подготовительный период, а ближе уже к июлю, августу уже начнем какие-то съемочный период уже можно начать. У меня тоже вопрос к Тимиру, да? Вот вообще, вот как продюсеру, да? Вот в последнее время много говорят, что у нас вот киноиндустрия хорошо развивается, много фильмов стали снимать, ренессанс. Вот как с точки зрения как бизнеса, насколько вот как снят этот фильм, да? Насколько можно говорить действительно, что у нас развивается киноиндустрия, что это становится на самом деле хорошим бизнесом? Это мой первый проект. То есть, когда мы начинали, мы даже не думали, сколько потратим и сколько мы заработаем. Наша цель то есть, снять качественный, хороший патриотический фильм. Чтобы после нашего фильма, чтобы хотя бы что-то изменилось, да, у нас? Вот, То есть это как бы не коммерческий проект, по большому счету. и коммерческий тоже, конечно же, надо и заработать. Основная цель как бы другая, да, преследуем, ну, не деньги заработать, а как бы что-то внести, свою лепту в развитие туризма, экономики Кыргызстана. Ну а инвесторы что думают об этом? Инвестор, который помог мне, Там один инвестор, да? Один инвестор. есть один друг помог, да, но больше сейчас я сам свои деньги потратил на этот фильм. Если даже не заработаем, но ничего не будет. Второй проект еще лучше с ним. Самое главное, проект хороший, история хорошая, актер очень хороший, простой, честно, очень простой. Ну, мы видим, очень хорошо. Очень смешно написано просто здесь 4-й Майдан, скажут на Украине. Потому что много проектов снимают, и я нахожусь за, потому что многие, некоторые хотят деньги заработать. А потом, они все сортируются, то есть они понимают, да, все равно, стоит снимать или не надо. То есть можно деньги заработать, и все равно остаются в конце такие творческие, да, которые больше там, не деньги хотят заработать, а хорошую проект сделать. Не, ну денег тоже хочется заработать, что же не стоит, да? Чего уж греха таить. Да, ну деньги мы не любим. То есть у нас туристическое агентство, цель, то есть развивать туризм. Мы агенты просто. Находим туристов, рекламируем Кыргызстан через фильмы. Это тоже проект, то есть нашего туристического агентства. Кстати, Просто, так я вот просто, я-то думал, вы в юртах живете. Понимаете, в чем дело? А тут приехал, тут ничего себе, ого-гошеньки. Приехал и- Поэтому пусть чего я только знаю. Пусть все знают, как здесь хорошо, как здесь тепло и как здесь гостеприимно. Хочется, да, наконец-то, чтобы все поняли, наши кыргызстанцы, что надо туристов хорошо встречать. Для этого надо Сделать туалет. сделать туалет и канализацию. Потому что это в первую очередь. Да, это проблема номер один в Кыргызстане. Решать. Не, у нас очень смешная была. Он больше не приедет. Ему нравится природа, все нравится, но туалет не нравится.
нет удобств. У нас была смешная история на площадке, где мы от Каракола отъехали. Это где вы снимаете? Вы знаете. И мы, значит, снимаем, и тут приспичило кого-то. Не будем, да, уточнять? Ну и, значит, я говорю, мол, дескать, надо. Я просто идет, мы подходим к ребятам, которые на конниках, раз, они смеются, говорят, вон туда, вот дырка, видишь? Да. Мужская комната. Мы ее так выглядят. Я говорю, ну не могу, я говорю, ну пожалуйста, что Бека очень компанейский друг, он нашел сразу человека, которому мы не просили в гости. Мы пришли в дом, да, в квартиру, да, и, в общем, собственно, получили какой-то... И то без настроения вышел. Материал меня ругал, да? Мне стыдно было, на самом деле. Да, к теме туалета. Ну, можно и так справиться, да, но лучше были бы они. Здесь есть вот, фигурирует Борборазия, туристическая компания, ну, пример дополнительного направления, которым он занимается. В фильме как раз фигурирует эта туристическая компания, и в дальнейшем, вот уже как бы там сайт готовится, в дальнейшем вот на сайте будет размещена вся информация про Кыргызстан, про каждый уголок, чем славится, какие достопримечательности и так далее. Ну, человек, который будет смотреть за границей этот фильм, может как бы через эту турфирму, через этот сайт могут посмотреть достопримечательности. Сразу мобильное приложение делаете, да. У нас, то есть мы не бизнесмены, у нас просто есть туристическое агентство. Мы отдаем клиентов всем бизнесменам. То есть мы хотим, чтобы все могли заработать что-то даже. У нас получается такой сумка, сарычелеток, да, мы хотим, чтобы они везде побывали, потому что в каждой семье везде есть свои герои, есть писатели знаменитые, есть батыры там. И через сайт мы хотим рекламировать, чтобы они везде побывали, чтобы все могли заработать деньги, чтобы и хорошие деньги, чтобы могли зарабатывать. Чтобы человек живет в селе, в день как минимум $200 зарабатывает, чтобы он себе мог позволить каждый месяц в Турцию слетать или еще куда-нибудь. Потенциал есть, но только нужно создавать инфраструктуру, чтобы люди могли спокойно приезжать. Это лейтмотив. Главное. И наша цель, вот, мы это проект, вот, снимаем фильм не для денег, то есть что-то заработает. Это само собой. Вы понимаете эту проблему? Конечно, нет, туалет нет. Я везде говорю, везде буду говорить. Второй часть. Надо это решить. Приезжают даже инвесторы, приезжают там сколько миллионов долларов, да, приезжают просто помочь Кыргызстану. Потом видят туалет и говорят, ну вы даже туалет не можете построить себе элементарно, извините. И уезжают обратно, деньги забирают.